10 ампул оставьте. Клиентка ее тоже должна их сегодня-завтра побыть. Спасибо за разговор. Спасибо. 2 укола внутримышечно. Первая ломота, выпад, тошнота у нее еще была. Алло, Наташа. Упаковочки 5 штук. Да, я взяла 10. Это в одной говорит это 5. Да, 5 ампул в одной, 10, а больше она внесла, больше пока не. А струйно они 10 миллилитров, одну ампулу. И колокольчик не забудь.